Друзья, всем привет! Ведем свой репортаж из под здания Апелляционного суда Киевской области. Это Владимирская 15. Значит, хочу поделиться радостной новостью. У нас сегодня победа. Мы выиграли дело, которое уже длится полгода почти с августа месяца. Может, мы, может вы помните материалы по Блонской сучке? Это, это мое внутреннее переконание, блин, что это именно так и есть. Это полицейский патрульной полиции города Киева, который 3 августа э, заковал меня в наручники и сделал меня виноватым, что я не подкорелся вымогам полицейского. Вот. И там еще э, параллельно выписано дело по нарушению, э, нарушению правил дорожного движения, что я якобы его блокировал и так далее и тому подобное. То есть там просто дикий замес был. Кто следит, тот знает. И сегодня мы, а, мы проиграли первую инстанцию. Там судья Линник такой есть у нас в Верпине. Работает и его еще за час, часив царя Гороха. Он там такой довольно-таки жесткий судья. Он считает, что полицейский Прав на все 100%. Он даже не, не углублялся в материалы дела. Так, поверхностно их посмотрел. Мне кажется, что это был договорняк. И вот этот линник сделал меня виноватым. Так вот, Линник. Сегодня Киевский апелляционный суд оправдал меня полностью. Жалоба на линника будет готовиться в высшую квалификационную коллегию судей, помимо того, что мы накажем еще и полицейских. Стас, скажи несколько слов. Я скажу, первое, что нет, э, я скажу первое, что нет хороших судей или плохих судей. Первое, нужно, а, собрать доказательства своей невиновности, и, б, во время процесса суметь доказать свою невиновность. Это первое. Второе, еще раз подчеркну то, что говорил. В материалах дела, то, которое сегодня, по которому вынесена апелляция, и в материалах дела, которые упомянул Андрей, где на него вынесено постановление, которое сейчас обжалуется по статье 122, часть 3, отсутствуют какие-либо материалы, свидетельствующие о том, что полицейские предпринимали попытку временно задержать автомобиль. Они должны это были делать по закону, но, как обычно, по своей служебной халатности они это не сделали. Соответственно, на лицо непрофессионализм сотрудников полиции и очень низкая квалификация. Сегодня мы получили решение суда, которое вступило в законную силу, с момента его провозглашения, то есть сегодня, и которые уже не обжалуются. Дальше мы будем проводить соответствующие действия по э, поводу полицейского. Значит, друзья, э, никогда не бойтесь отстаивать э, свои права и справедливость. Если вы уверены в том, что вы ничего не нарушали, не ленитесь идти и обращаться в суд. Пускай это вам там стоит каких-то там затрат временных или материальных. Никогда... Никогда не бойтесь идти в суд и обжаловать эти действия. Потому что если все будут ходить и все обжаловать, тогда Фимида будет более справедливая. Это мое мнение, я считаю, что оно правильно. Поэтому, поэтому все держимся вместе. Вместе сила. сила, друзья, с победой.